Народ, привет! Если вы видите мою физиономию, значит мы с вами поехали на рыбалку. И вы смотрите одноименный канал. Так, друзья, время 6:10, 6:20. Сегодня 7 августа, мы с вами приехали на водоем. Сейчас потихоньку будем разгружаться и по ходу расскажу, где мы находимся. Так, народ, закинули 2 спиннинга. Значит, на одном пружинка, пшенка с чесноком, с маслом, с перцем. Ё-моё, сам бы ел. Ну и червяка опарыш. На втором прикормка покупная, универсальная. У нас тут прохладно, погода менялась, поэтому никаких сладостей. И пенопласт. И сейчас третий фидер. Запульнем, зашмальнем. Так, я тут собирался рассказывать про водоем Ульяновской области, но судьба злодейка вместе с моим начальством, запулили меня в командировку, значит, в Оренбургскую область. Сейчас находимся, ой, сколько ж тут, 10 километров, наверное, от города Бузулук, поселок Искра. Так, что я сюда хотел? Хотел червяков запобашить, на флет. Никто не пробовал, интересно. Может, сейчас скажут, дебил. Но я хочу попробовать. А что, какая разница, бойл там, будет, или червяк там будет лежать. Так вот, поселок Искра, Домашкинское водохранилище. Первый раз я тут на водоеме, вернее, второй раз, но с рыбалкой первый. До этого просто приезжал вот именно на разведку. Поспрашивал, тут местные сидели рыбаки. Карась, говорит, хороший. Вообще должен быть, по идее, и сазан, карп. Но сегодня мы не будем на него охотиться, мне кажется, даже пытаться. Все равно водоем незнакомый. И в основном вот все сидят вот с этой дамбы. Сейчас покажу. Такие дела. Ну, а так как без рыбалки я никуда, поэтому и командировка не может этому повлиять. На это повлиять, этому помешать. Дела такие, короче говоря. Так, пробуем, что ли. Что, из этого вообще получится? Я так, честно говоря, не делал еще ни разу. Может и не получится, правда, нифига. Но в любом случае, сейчас посмотрим. А с другой стороны, почему бы и нет, да? Сейчас посмотрим. Так. Че, бабашу? Обычный набор у меня сегодня, как обычный, точнее, червяк, опарыш, пенопласт. Есть, конечно, и карповые там всякие приколюхи, но что-то, я думаю, не будет. Погода скачет тут у нас туда-сюда. Хоп. Ой, ё-моё, да пойдет нафиг, какая разница. Что ж, мы это дело запульнем, оформим. Ветерок, довольно тепло. Ну как, довольно тепло. 12, наверное, градусов, где-то так. Короче, пуляем, смотрим. Интересности будут, будем включаться. Еще щучку здесь ловят с окунем. И вот мы тоже попробуем этим заняться вопросом, мне кажется. Какая бы ни была погода, все равно природа есть природа. Такие вот общие виды нашего сегодняшнего водоема. Ну, не так много рыбаков. Ну, сегодня рабочий день. То у меня просто тут немного выходного выдалось. Вот такие вот дела. Будем пробовать. Пошел за спиннингом. Хочу попробовать замострячить. Поджиговать, наверное. А может, блесенку покидаю. Ну, в общем, посмотрим. Все увидим.
Так, собрал свой спиннинг. Короче, ну что, я на водоеме первый раз. Первый раз, как первый класс, решил поставить, короче, такую джинголовку. Резинку. 18 грамм. Че, попробуем? Нет. В принципе, у меня сегодня все равно в приоритете карасик. Акцион, на всякий случай ослаблю. Вдруг тут монстр придет ко мне в гости. Так, ну что, народ, полчасика прошло. Наверное-ка я буду пробовать перезабрасываться. Во-первых, посмотрю, что там стало. Во-вторых, в качестве прикормки точек будет работать этот процесс. Я тут недалеко кидаю, не знаю, 30 метров. Надо бы посмотреть. Почаще популять. Ну, все на месте. Никто к нам не подходил. К сожалению. Наверное, даже так и оставим. Просто тупо кашей забью. Просто забьем кашей. Ну каша, ё-моё, блин. Сегодня получилось у меня. Правда, блин. Тарелку, ложку, да хоть самому жрать. Елки-палки. Должен же я оренбургскую рыбу сегодня поймать на это все дело. Тряпку забыл в машине. А руки мыть надо. Так, ну чё, пробуем еще раз. Ну да, 30 метров. Больше-то нет. Ну все. Вот теперь все на дне. Так, ну все, приготовил я третью снасть, убрал флет, поставил обычную кормушечку. Я парика. Прикормка заводская. Пробуем, что получится из этого. Вот так, недалеко, примерно в ту же точку. Оп, все на дне. Кстати, глубина такая довольно нехилая. 60 грамм кормушка. Плюс каша. Ну, блин, падает-то как на Волге, моя. Подставки, блин, беда с ними. С этими подставками, как бы тебя тут принастрячить-то? Как-нибудь вот так, что ли? О, нормаляк. Теперь все держится, теперь все должно работать. Посмотрим, нужен ему опарыш, нет? Не нужен, значит. Берем. Проблемы-то какие. Так, ну все, в ожидании чуда пока. Вы, короче, как хотите, а я чай пить нафиг. Не клюет ни хрена. Ветер шпарит, блин. Может даже и клюет, я хер слышу. Да нет, что, только перезабрасывал. Вообще все на месте.
Все, блин, целое, все печально. Чай пьем, короче. Пока. А дальше видно будет. Да есть вроде. Да, есть. Ну не офигеть, даже колокольчик не сработал, ё-моё, что такое? Ага. Блять, Давай, иди, сачок. Сейчас уйдет. Я их сколько тут, блядь. Когда вот подымешь, так, он когда-то 2 раза, блядь, хвостом ёбнул уже поднять, блядь. Спасибо. Ну вот, блин, зараза, первый, ё-моё. Это что такое? 3,5 часа без поклевок, блин. Вот народ, короче, за нижнюю губу, как положено. 3,5 часа мне понадобилось, чтобы поймать его. Ё-моё. Я уже думал, все, блин. Вот опарыш. Ветер еще сильнее, блин, становится. Вообще какой-то шторм, блин. Не знаю, там меня слышно, нет. Ну вот так вот. Такими моментами запомнится Дамашкинское водохранилище, что неподалеку от города Бузулук. Ну ладно, хоть от нуля ушли, правда. Елки-палки, я уже, блин, все, домой засобирался практически. В расстроенных чувствах. Так, народ, слушайте, ну что-то и здесь как будто, блин, опустило все. Дай-ка я проверю сейчас. Хочу проверить, потому что запросто, в принципе, с таким ветром можно ничего не услышать, ни поклевку. А, ну нет, здесь пусто, конечно. Да. Здесь тишина. Или нет, или есть. Нифига не понимаю. А, смотри-ка, есть. Вот хитрый дамашкинский карась, блин. Карась-тихушник. Ё-моё, я ж того не вытащил. Ну, сейчас 2 будет, значит, у меня. А, не, я же вытащил. Вот такие дела, короче говоря, народ. Видали, что? Клюет, зараза, без поклевки, елки-палки. Это что такое? Это что за карась такой? Ё-моё. А, вон почему я ее убрал. Ну, блин. Что я хочу сказать? Значит, остаемся пока. Хоть настроение появилось, а то я уже думал, блин, все, хана. 3,5 часа. Вот что изменилось? Ни черта ничего не изменилось. У меня единственная только мысль, так это то, что он просто тупо подошел, разнюхал нашу прикормку и просто подошел он сюда. Блин, а здесь я не помню, слушайте. А здесь у меня, по-моему, пенопласт был просто. Вот и фиг-то, что я говорю. Но все равно, как мне кажется, если он подошел жрать, то он сожрет, блин, все. Фух. Слушайте, ну да, нормально. Неплохо, огонь. Сейчас продолжим, блин.
Терпеть не могу сидеть под дождем. А сейчас, походу, он и начнется. Что-то он такую тучу прикольную сюда несет. Короче, я, наверное, собираю манатки, друзья. Потихоньку, так, без фанатизма, но буду собираться. Нафиг. Как шарахни сейчас, если... И вот такой вот итог сегодняшний. Ну, конечно, не рекорд России. Но мне пойдет. Я на них обиделся, короче, за то, что они так долго заставили себя так долго ждать. Поэтому я их забираю. Сегодня они у меня будут в жареном виде. Так, народ, ну все на этом. Сегодняшнее приключение рыбалка на Домашкинском водохранилище подошла к концу. Результат неудовлетворительный, но, как говорил один адвокат, могло быть и хуже. В принципе, отдохнули, свежим воздухом надышались. Надеюсь, в следующий раз все будет лучше. Конечно, не так я это все маленько задумал. Ветер помешал. Помешала нам погодка. Помешала мне туча. Немножко подольше я хотел побыть, но, честно говоря, зассал. Поэтому убегаю. Сейчас, наверное, шарахнет дождик. В общем, как-то так. Надеюсь, что было не совсем скучно. Надеюсь, было интересно. Дальше будет еще интереснее, я вас уверяю, я вам обещаю. Надеюсь, опять же, что будем видеться с вами почаще. На этом все. С вами был Саня. Вы были на канале Поехали на рыбалку.